Ну, а я бачу, що до нашої студії вже хоче завітати другий гість. Проходьте, будь ласка, пане Йосипе, доброго вам ранку. Я знаю, що ви їхали з ЧОПа, вам, напевно, складно доброго було. Доброго ранку. Сідайте, будь ласка, вам напевно складно було доїхати. Як ваш ранок розпочався? Мабуть, рано дуже і дуже активно. Ми проснулися ще вже почали збиратися. Ну, знаєте, пробки. Тяжело було добиратися. Ну, Головне, слава що ви тут. Головне, Головне що ви що в студії ми і готові поспілкуватися з нашими телеглядачами. Давайте я вас <с> представлю нашим телеглядачам: це Йосип Бакош, голова громадської ромської організації Чопська демократична спілка Ромів. Якщо ви бажаєте долучитися до спілкування із нашим гостем, контактні номери час від часу бачите на своїх телеекранах. тож будьте активними, не зволікайте, виділіть хвилинку часу на те, аби поставити саме своє запитання або прокоментувати наш діалог. Громадська ромська організація. демократическая спилка роми вколы была створена и за коим значит наша организация была создана в 2006 году мы ее знаете создали в связи с тем что нам надоело смотреть то как как издеваются над неграмотными ромами Наверное, мы мы э, хотели изменить эту ситуацию, то есть возникали много проблем в том, что, что э, как силовые структуры, как государственные органы э, недружелюбно воспринимали Ромов. И мы решили принять меры. Благодаря нашему новому Мерии, которая пришла в 2006 году, они нам дали довольно такую, такую хорошую поддержку. Они с нами вместе работали и работаем до сих пор. И, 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 и боремся против того, чтобы не было дискриминации, не было унижения этих ромов. И, и я думаю, что Довольно таки на даний момент много проблем, які пов'язані з цими проблемами, ми рішили. Ну, про це поговоримо детальніше трохи згодом, а поки що хочеться вас запитати. Ви сказали, що дискримінацію відчуваєте деяку, так, Роми деякі. Як думаєте, причина цієї дискримінації у чому? Чи є якась провина безпосередньо самих ромів? Uh... вина вы знаете я бы я бы сказал бы так что э, сам э, ромский народ он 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 немножко скованный они они э, имеют свой круг и тем более тем более э, когда человек вот скажем так неграмотный да он он не, не принимает большое участие в, в общественных мероприятиях, в, обще, в общественной жизни города. И, и вы сами знаете, что про ромов не у всех хорошее впечатление. Потому что я да согласен, что есть некоторые люди, которые, ромы, которые, допустим, не так хорошо ведут себя как надо было бы. И из-за них всех ромов берут в одну кучку. Значит, если он ром, значит он такой, он всякой... И нет, это неправда. Не все люди. Мы прекрасно знаем, что везде есть разные люди, в любой нации. Так что, я думаю, нельзя воспринимать всех ромов. як один Савадінка Ну, на цих же словах на цій же думці наголошувала й гостя, яка нещодавно була у студії програми ранок на тисі два тижні тому. Глядачі напевно пам'ятають це Євгенія Навроцька, журналіст програми Ромської програми, яка виходить на телеканалі «Тисо-1». Був активний зв'язок із нашими телеглядачами, які телефонували, ставили свої запитання. Я думаю, що таке, таке ж активне спілкування буде в нас і зараз. Телефонуйте телефонні номери. Час від часу бачите на своїх телеекранах. Що вам вже вдалося зробити. за благой этой громадской организации, яка была створена. Ну, наша молодая организация, скажем так, <coughs> мы впервые, наш это такое, такой первый шаг был, мы сотворили наш первый фейклерный фольклор, ансамбль угу. молодые. Наши детки, когда узнали, что у нас есть фольклорный ансамбль, очень много детей приходило. И до сих пор приходят. Мы принимали активное участие, по Закарпатью ездили, неоднократно ездили в Венгрию на международный фольклорный фестиваль, где принимали участие люди, ромы с разных стран, например, как со Словакии, с Румынии, с Турции, с Болгарии. То есть очень великолепная программа была. Мы там пять дней пробыли. И вы знаете, за эти пять дней мы такое впечатление получили. Мы увидели, как живут другие ромы в других государствах. Это было очень интересно очень интересное выступление было. Особенно, напевно, для детей. Какого віку дети фольклор, э, в вашем фольклорном ансамбле, коллективе, в какого віку дети звертаються, чи много их там? На данный момент у нас 16 человек. У нас две группы. Есть старшая группа и есть младшая группа. Младшая группа это начинается от э, 7 лет, а старшая группа это до 15 лет. Які виступи пропонуєте глядачам, коли виїжджаєте тут на місці і коли виїжджаєте за кордон? Які номери? Значить, крім того, що у нас є фольклорна танцювальна група, на даний момент є і молодежна музикальна група. Угу. Значить, ми коли виїжджаємо, виступати, ми показуємо іменно нашу, нашу чопську... цыганскую жизнь в нашей танце в нашем танце бо мы э, чопские цыгане значит э, нам говорят что мы э, ромунгры то есть венгерские цыгане э, наш родной язык это венгерский язык очень трудно к сожалению э, наши ромы трудно владеют украинским языком и, и ну как-то стараемся боремся и Як та і виходить Ви сказали, один із головних чинників, один із головних здобутків це створення ромського колективу, фольклорного колективу. Що ще зробила організація? Благодаря, значить, перший шаг був у нас такою, що благодаря фонду Форза ми. построили в таборе детский Майданчик. Потом первый, то есть второй такой шаг был у нас уже конкретный, это мы связались с Международным фондом Видроджения, который до сих пор нам помогает. Большое им спасибо. В августе месяце мы смогли обеспечить 10 семей санвузлами. В июле месяце у нас акция проводилась. Мы обеспечили 70 семей с харчевыми продуктами. То есть благодаря этим людям наши ромы выживают. Это можно сказать, что выживают в таборах люди. Як у вас там організований попит? Як вам живеться зараз? Якщо можете порівняти, як це було кілька років тому зараз? Ну, ви знаєте, е, дуже трудно живуться, е, зараз живеться Ромам. Е, ну, зараз связи, загалом усім українцям вас В зв'язку з тим, що криза, <с infàn> да, скажімо так. Але ви знаєте, е, е, менталітет Ромов, я е, замічаю, що улучшился. Все-таки видно, что ромы живут в 21 веке. То есть сейчас есть такое, что как и государственные структуры начинают с ромами и контакты наводить. То есть, то есть если возьмем те старые времена, то ромов абсолютно никто не интересовало. То есть никто не занимался с ромами, никто не спрашивал от них, что у вас, как у вас. Они жили, как были по себе в таборах, так и жили. Никто их не чипал, я кажу, и, и никто абсолютно с ними не, не, не занимался, никакие их вопросы не решали. Довольно-таки, которые из тех времен остались, довольно-таки э, глобальные проблемы, то, что ромы не могут приватизировать свои дома. И, и как говорится, одна проблема тянет вторую проблему за собой. Не, не могут приватизировать дома, это считайте, люди не могут прописаться, люди не могут делать паспорта себе. И это, и это выходит как, как замкнутый круг. Ну, попри проблеми, я знаю, повернуся до тієї розмови, яка була два тижні тому з Євгенією Новроцькою, Вона розповідала, що Роми все таки дуже позитивно налаштовані, оптимісти вони за характером своїм да, да. І, і вміють вирішувати свої проблеми, вміють принаймні ставитися до життя так, щоб хоча б не помічати ці проблеми і проживати своє життя гарно. Що у вас таке цікаве, культурне відбувається у таборі? Чим можна захоплюватися, пишатися? Мы стараемся, наша организация проводить постоянно э, концертные программы для детей, для взрослых. Выступаем в, в, у нас в, в, в таборе, то есть э, и стараемся э, притягивать к себе наших людей, то есть чтобы люди понимали, что э, для чего нужна э, обще, общественная жизнь. То есть, то есть стараемся их как-то как, -то, как -то на, на правильный путь ставить. И довольно-таки получается, бо всегда люди рады, как только услышат, что у нас выступление или делаем какие-то праздники. Вот, например, на Новый год, то есть и на Новый год, и на Рождество, на Микулаши. Нам, слава Богу, помогают, как мерия помогает, так и, и депутаты помогают нам. Тобто, слава Богу, є такі люди, которым, у яких серця відкриті в сторону ромов. Я дуже благодарен цим людям. Чи активно до такого громадського життя долучається лише молодь, чи все-таки люди такого середнього і вже похилого віку? Ви знаєте, в принципі, всі люди, більшість молодь. Молодеж. Я э, хотел бы еще вот такое рассказать, что вот э, надо я, я вижу то, что э, нам на, нам как лидерам ромских организаций надо больше общаться э, с, с молодежью, потому что наша молодежь она, знаете. Э, Никто с ними не занимается, никто не спрашивает от них, как вы себя чувствуете, что у вас, какие проблемы. И когда они сами по себе живут, так, и никто на это не обращает внимания, потом начинаются только проблемы. Вот, например, у нас <как> в нашем танцевальном кружке после репетиции мы всегда садимся с детьми, общаемся с ними. И когда дети принимают тебя, они начинают раскрываться, они начинают рассказывать свои проблемы, и ты начинаешь им объяснять, начинаешь их, им объяснять, как как можно выходить с проблем, то есть с проблемой можно выйти без кулачных боев, то есть стараешься как-то детям детей интегрировать в общество. И, и дети очень рады этому. Э, раньше у нас была репетиция в неделю два раза, а на данный момент каждый день. Дети уже бегут. Когда будет, когда будет? Давайте сегодня, давайте сегодня. А как вы нашли этот ключик до детей, чтобы все таки они раскрылись? А что дети они не каждому открывают свои сердце. Я очень люблю детей. Да. Да, я очень люблю детей. И я э, всегда стараюсь, стараюсь находить с ними общий язык. Иногда надо немножко их, как говорится, потянуть за уши, но ну, это только в кавычках сказано. Образно, да. Я всегда их послушаю, о чем они говорят. И всегда стараемся вместе решать их проблемы. И бывает в многих случаях, когда я согласен с ними, бо действительно есть много таких нюансов, когда дети правы а мы, взрослые, просто это не замечаем или не хотим, не хотим замечать. Какие проблемы у ромских детей? Вот вы с ними спілкуетесь, а вы, наверное, уже простаживали какие-то основные тенденции. Э, одна из, из таких, скажем, важных проблем, это когда молодежу некуда деться. И они только ходят, бродят, и, и не, не, не находят свое место в обществе, не знают, куда им деться. И для этого мы их собираем, молодежь, беседуем с ними, э, всякие э, празднич, праздничные дни делаем. То есть, то есть стараемся их-то как-то завлечь чем-то, чтобы они не ходили по ночам, не бегали, стараемся их, им объяснять, почему нельзя курить, почему нельзя пить, почему нельзя наркотические вещества принимать. И, и я вижу, что много ромских детей и начинают нас слушать, и начинается у них, то есть меняется у них менталитет. Чопські роми, чи зберігають вони традиції, чи дотримуються звичаїв. Ви спілкуєтеся з ними і, напевно, знаєте. Ну, знаєте, тої конкретної традиції вже немає серед ромів, як раніше були. У нас вже така сучасна стала, скажімо так, але все-таки дотримуються до, до традицій. Ну, уже есть некоторые изменения. Найтиковейшая традиция арабская, какая, на ваш погляд? Найтиковейшая? Да. Это когда жених ворует невесту. Это, мабуть, очень видовочно. Да, это очень очень интересно. А все ромы сейчас крадут на реченых? Нет, уже такого нет. Это уже просто имитируется, допустим, на свадьбах. Только имитируется. А колись насправді карали? А так? колись було таке, так. Да. Ну що, я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. На Завершення. Розкажіть, що плануєте на найближчий час і ваші ранкові побажання усім цього глядача? Ми план, план, плануємо на будущее, Значить, у нас така ціль була б, скажімо так. якщо у нас вийшло би створити дом культури, ромський дом культури у нас в таборі. щоб ми Опять же, хочу на тот вопрос, чтобы наши дети могли заниматься, могли где отдыхать и, и могли где показать свою культуру. И я хочу поблагодарить тем людям, которые принимают участие в жизни наших ромов и пожелать им самых-самых лучших. Всіго хорошого, всім. Я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Що розповіли про життя ромів. Ми від свого імені обіцяємо, що обов'язково талановитих чопських ромів запросимо. молодь запросимо до нашої студії. Нехай презентують свою творчість, нехай показують себе на широкий загал. Можливо, це стане для них стимулом. Хтось побачить їх по телевізору, і дітки будуть прагнути до чогось більшого у житті. Я вам дякую, хай вам щастить. На все добре, продовжуйте в такому ж дусі. ваша справа дуже потрібна. І вам спасибакожго. голова громадської організації Чопська демократична спілка Ромів був у студії ранку на тесті Не перемикайте.